Итак, всем привет, с вами Арсен, и сегодня мы продолжаем играть в игру под названием Mount and Light with Fire and Swords. Эм, прошлую серию мы закончили на том, как мы бились, кажется, да. Эм, я за кадром немножко поработал. Вчера серия не вышла, потому что я вчера был занят. Я две минутки поиграл. Я нашел гусарский панцирь. Да-да. Э, также я себе там немножко всего накуплял. Смотрите, у меня уже есть 52 войны. Я, я уже все деревни просто разграбил. Там я где-то два часа парился. Потом я все время был э, там в Польче и искал себе разные. Вот, теперь смотрите. Видите, какая теперь у меня большая, очень большая армия. Вот такие мне казацкие наемники. Очень их много у меня теперь. Вот. Смотрите, теперь... А, здесь она, не знаю, покажет. Вот, видите, какая теперь крутая. Я вам сейчас покажу, что у меня есть. Вот имущество. Смотрите, что я накупил. Вот. Вот это все я накупил. Видите, какой я молоток. Вот это весь набор. Это будет мой. Я, вер... я вырешил, что я все-таки буду как бы европейцем. Ну, я не всегда же буду украинцем. Я же собираюсь захвативать захвативать весь мир. И потому, ну, я буду таким. Мне нужно Тринадцатый уровень, поэтому я буду потом э, силу прокачивать аж до да, 14, а потом могу уже силу не прокачивать. Видите, что я. Вот, вот этот чит Рондер, я его купил. Он был очень дешевый. Там было, кажется, 5000 тысяч. Да. А также мне, мне говорили, что здесь есть чит. Чит, чит на деньги. Типа если нажать э, Ctrl X. Нет, ничего не происходит. Я нажимаю Ctrl X или Shift X. Нет, ничего не происходит. Видите? я не знаю, это какой-то миф или что, я не знаю, это чит у меня вообще не пашет. Да, и потому вы можете не волноваться, все есть как есть. Да. Также я, мне еще лопасть нужно будет прокачать, чтобы купить себе коня. Да, и сегодня я бы хотел уже ну, делать что-то стоящее. А, также я нашел Янша Радзвила. Да, я его нашел. Да, он мне сказал, чтобы я бился с врагами, набирал э, этот как его там известность э, до 100. Ну, я всегда набираю до 100 и иду кому-то на службу, ну, как насколько я знаю. Поэтому мы будем очень много биться. Я, наверное, это буду все делать за кадром, потому что у меня за кадром никаких лагов, все мне идет просто идеальнейшее. А я только включаю запись у меня так. Ну, начинает такие все сложно. Думаю, вам это местами заметно. Да, потому что это... Не знаю, как можно это не заметить. Тут кто у нас разведчик? А, нет, спасибо. Я теперь думаю своих казаков. Ну, пусть они... Не, я их не буду просто выкидать. Просто чтобы они у меня были. Ну, когда-то умрут, когда-то умрут. Если у меня места в будущем не, не будет, э, тогда я буду уже нанимать кого-то. Ну, я буду своих удалять и нанимать новых. В будущем у меня будет... Вот, давайте уже на вот таких каких-то будем нападать. Да, потому что я хочу большего. Я хочу развития. Да, ну, у нас же есть 52 майна. столько вайнов. Я уже, когда имел 30 крылатых гусарей, я уже бил армию из 200 человек. Именно крылатые гусарей, потому что они очень мощные. Да, ну это было просто тогда, когда у меня были первые замки, э, у меня было ровно 30 крылатых усарей, да, и сейчас я вам расскажу, иди в срок у меня было 30 крылатых усарей, и у меня была армия где-то 120 человек тогда еще, когда у меня был только первый замок. И тогда на меня очень сильно нападали. Я всю свою армию оставил, у меня было только 30 крылатых усарей с собой. Я только, у меня было 31 воин, я так двигался быстро. Мне было нормально, ну, норм. Эм, эм, и тогда... Эм, 30 крылатых усарей я просто всех крашила у них броня очень хорошая, видите. Да, ну, так мы и будем играть, видите, с такими... такие мы будем крутые, кр крылатые хусари. Вот видите, какая у меня теперь чертова армия? Ну, это еще не чертова армия. Вы в будущем увидите, какая у меня будет настоящая чертова армия. Да, потому что это еще. А, где мы... А, точно, я же взял. Ну ладно, тогда я сейчас кого-то буду подстреливать. А, также я хотела сказать, что это очень не, ну, не очень удобно, потому что крылья нужно сбоку. Нужно целиться сбоку, потому что... Немножко сложно с этими крыльями целиться. Неудобно, да. Блин, как я уже хочу снимать Hunger Games? Это пипец. Да, реально пипец, потому что я уже столько играю в эти Hunger Games, я прихожу домой и все равно играю, даже если это поздно. Это хорошие оружие да? Эм. Да, прихожу поздно, но все равно сажусь и играю в Hunger Games. Очень крутая. Штука, я очень рад. Я даже фильм смотрел Hunger Games и первую и вторую часть. Всем советую его посмотреть. Крутой фильм. Да, ну, на 30 человек будет где-то больше человек играть в Hunger Games и смотреть фильм. Эм, ну, потому что у меня на данный момент только где-то 30 людей, которые мне смотрят, которым да. Которым я не пофиг. Вот, вот это я не чары. Э, их... Это такие достаточно... Ну, они, короче, как сердюки. Я, наверное, это уже говорил. Да, сердючата. Но только сердючата кримские, да. А то украинские. Ну, броня у них где-то такая самая. Не буду врать. Вот, у нас уже 10-й левел. Нам нужен, кажется, 12-й, чтобы... А, смотрите, мы сейчас прокачаем левел, и у нас уже будет шапка. Мы сможем надеть э, эту шапку с гребенем. Да, будет круто. Будет реально круто. Эм, да. О, ну, я сейчас перезаряжусь и буду в них пулять. Я. Мне больше нравится стрелять. И тем более я же на что-то потратил свои денежки. Е -е Ей, красиво, правда? мне нравится это ружье, реально, оно очень точное. Но немножко, оно стоит, конечно, 4 900, кажется, талер. Или больше. Точно не помню, но это очень хорошее оружие, и там и точность, и скорость хорошая. Короче, ну... Теперь я понимаю, что пистолет это не самое лучшее оружие. Ну разве богатый пистолет, это, это реальная вещь? Да, ну в будущем я ее реально продам. Я только 15 уровень, я сразу продаю эту фигнюрину и покуп и беру свою пику. Да, гусорскую пику я ее беру. И жду, пока у меня не будет уже 13 уровень силы, и тогда я уже смогу себе брать эм, Как это называется? Эм, э, короче, эм, дворучный меч. Да. Кажется, клеймер он называется. Да. Но он только на земле используется, потому... Эм, а, также я хотел себе хорошего коня купить. Ну ладно, пока что я обойдусь. Мне этот пока что устраивает, да. Этот Мурза Апакум, он меня уже харит. Почему мне все так харит? Ну, не знаю это. А, также я вам хотел сказать, что у меня есть один вот сердюк. Так. О нет. Моего пацана... Ну ничего. Секундочку, а oh, щит. Сейчас, секундочку. Меня позвали. Итак, ребятки, не вернулся. Ну, но... это и называется подлой жизни. Я только начинаю снимать, что-то делать. Все, сразу все идут ко мне в комнату, начинают ко мне говорить. Я ждал, я где-то полчаса просто сидел на ютубе. Тут немножко Hunger Games трубился. Тут никто вообще ко мне не заходил, просто было спокойствие, тишина в комнате. Тут я начинаю снимать сразу все ко мне в комнату и хотят со мной говорить, не, ну это это пипец. Реально, это, это и есть подлость жизни, которую каждый, думаю, в своей жизни испытывал. И не раз. Потому что это со мной, блин, каждый день происходит. Ну, почему за поурожский кавалерист? Почему не э, стрелок наемный? Почему не... Э, пехотинец запорожский. Почему именно мои всадники? Всадники это вообще настолько хорошо... Ну, пипец, братки, просто нафиг пипец. Так, я, я, сейчас думаю, не попаду. Нет, я так и знал, что я не попаду. Потому что я на шифте... Ой, говорю, ну да, на шифте левом. Ну, немножко сложновато, потому что прицел немножко как бы стоит больше. Я точно не могу рассмотреть, куда нужно пулять да о них нифига себе 50 урона это not bad not bad да ну это хорошо да сейчас еще мы семя на и будет все а на да уж yeah. блин не хочу опять смотреть э, уже кажется э, вышла э, вышел новый сезон уральских пельменей Эм, кажется называется год бобра не ищут да кажется так он называется я очень люблю смотреть уральские пельмени оно прям как э, короче бывшие КВНщики, они играли за петербург я еще их даже помню эм, и они короче это как эм, эм, ну э, вечерний квартал ну ну как-то так но э, ну короче они что-то в этом стиле но они намного круче они мне нравятся, они сейчас выпускают серии, а вечерний квартал они уже давным-давно закинули, где-то уже год не выпускают новых серий. Я у них уже не верю, можно так сказать. Они уже стали для меня какими-то неинтересными, они там только про политику и вот такое. А в уральских пельменях там настолько, блин, все разное, не каждую серию какую-то лучшую делают. Там ну, короче, там такие приколы, там обожаются, там каждые пять секунд новый прикол. Все, я советую посмотреть уральские пельмени, потому что, да, я даже когда, ну, я не, короче, когда я смотрю уральские пельмени, ем пельмени, пельмени стают какими-то, не знаю, вкуснее, сладшими, что ли, не знаю, как-то прикольнее их есть, потому что уральские пельмени, ну, не знаю, такая у меня уже привычка. Да. Ну ты чё ты такой кусой, блин, с пикой ходит и не может попасть? Ну, идиот, честно говорю. А, это он? Блин, я думал, что это...